О святая Всеблаженная Мати Ксении, под кровом Всевышнего жившая, ведомая и укрепляемая Богоматерью, глад и жажду, хлад и зной, поношение и гонение претерпевшая, дар прозорливости и чудотворение от Бога прияла еси, и под сенью всемогущего покоишься. Ныне, святая Церковь, яко благоуханный цвет прославляет тебя, предстоящий на месте погребения Твоего, пред образом Твоим святым, яко живейте, сущий с нами, молимся Тебе. Приими прошения наши и принеси их ко престолу милосердного Отца Небесного, и яко дерзновение к Нему имущее, и спроси притекающим к Тебе вечное спасение на благое дело и начинание наше щедрое благословение от всяких бед и скорбей избавление. Предстань святыми Твоими молитвами пред всемилостивым Спасителем нашим о нас, недостойных и грешных. Помози, святая блаженная Мати Ксении, младенцы светом святаго крещения озарите и печатью дара Духа Святаго запечатлейте. Отроки и отроковицы вере, честности, богобоязненности воспитати и успехи в учении им даровати. Болящие и недугующие исцели, семейным любовь и согласие не спасли, монашествующих подвигом добрым подвязатися удостой, и от поношений огради, пастыри в крепости Духа Святаго утверди, люди и страну нашу в мире и безмятежии сохрани, о лишенных в предсмертный час причащение святых Христовых тайн умоли. Ты наша надежда и упование, скорое услышание и избавление. Тебе благодарение воссылаем и с Тобою славим Отца и Сына и Святаго Духа ныне и присно и во веки веков. Аминь. О святая угодница Божия, блаженная Ксения, призри милостиво Твоим оком на нас, раб Божий имена. Честной Твоей иконе умильно молящихся и просящих у Тебе помощи и заступления, простри ко Господу Богу нашему теплые Твоя молитвы и испроси душам нашим оставление прегрешений. Себу мы сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе, ходатайцу милостивую ко владыце и молитвенницу заны грешные призывая, яко Ты прияла еси от Него благодать молитися заны и от бед избавлять. Тебе упопросим, не презри нас недостойных, молящихся Тебе и Твоей помощи требующих, и исходатайствуй всем всяко спасению полезное, и яко да Твоими ко Господу Богу молитвами, получивши благодать и милость, прославим всех благих источника и дароподателя, и Бога Единого, в Троице Святей славимого, Отца
и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Величаем Тя, Святая Блаженная Мати наша Ксении, и чтим святую память Твою, Ты бо молишься за ны, Христа Бога нашего –